скорости иного похоста. Я вновь стал, ты без того была нова. И чтобы выразить любовь, я отвергаю буквы и слова. При слове молодости я вытянул свет, а также вширь развернулся мой смех. При слове молодость в груди созрел сомнение робот. Не зря мои стремления у толпы рождают только хохот. Живи свободно, только знай, есть тот, кто жаждет и кому хотелось бы напиться. Есть те, кому без малой только любви. Бога способствует черт.
у них тот же срам. И каждый, кто ждет, и пачек, кто ищет, не выход, а в суд и вход, войдет в необъятность и выйдет из роли судьбы, узрит невидимый храм. Закрыты окна и двери, тишина в мертвом доме. Ортодоксальные бухгалтерии лежат сомнамбулы в поле. Едем к тому, но нет с кем, смертью пахнет от стен. Нет для ветра серьезнее ран. Свалить на стороны светлые улицы и стены. Вот для ветра махром мстительный храм. Концерт подошел к концу. Но мы хотели бы представить музыкантов. Такая традиция во время концертов. Начнем с правого крыла. Справа. На баяне играл Александр Лимонов. На бас-гитаре Алексей Шаркин. И перкуссии Алексей Рудометов. Всем хочется еще на бонгах.
На скрипке Евгений Цвет. На ударных Николай Ушков. На гитаре Артем Башов. Я забыл уже, я хотел уже сам запилить. Но память, сами понимаете. Так, скрипка долгожданная. Наконец-то Евгений Цвет хотя бы раз в концерте сыграет. А я на гармошке играю. Одной. Владимир Белый. А всем это, знаете мы кто? Мы кто? Мы именинники 23 года на лаборатории ветра. Кстати, на слабую долю мощно получается. Смотри, наш российский зритель, он всегда на сильную долю. А попробуйте на слабую, сразу плюс получится. Совсем другой посыл, да? Все мы в лаборатории ветра. Большое спасибо.